Опять сентябрь, как тьму времен назад, и к вечеру мужает юный холод. Я в таинствах подозреваю сад. Все кажется, там кто-то есть и ходит. Мне не страшней, а только веселей, что призраком населена округа. Я в доброте моих осенних дней ничьи шаги приму за поступь друга. Мне некого спросить, а не пора ли списать в тетрадь с последнюю росою траву и воздух в зримую спираль, закрученный неистовой осою. И вот еще внимание чьих очей, воспринятое некогда луною, проделала обратный путь лучей и на земле увиделась со мною. Любой, чье зрение вобрала луна, свободен с обожанием или укором иных людей, иные времена оглядывать своим посмертным взором. Не потому ли в сиянии и красе так мучат нас ее пустые камни? О, знаю я, кто пристальней, чем все, ее посеребрил двумя зрачками. Так я сижу, подслушиваю сад, для вечности в окне оставив щелку. И Пушкина неотвратимый взгляд ночь напролет мне припекает щелку.